Рад приветствовать вас на моем канале. Меня зовут Миша, и сегодня хочу поделиться работой своего ветряка. Сегодня образовался ветер 5-6 метров. В настоящее время где-то 5-6 метров. До обеда был ветер до 5 метров. Наконец-то ко мне пришла зима. То есть снег. Морозы были, снега не было. В настоящее время снег есть, но мороза нету еще. Подключил я свой ветряк на 24-вольтовую систему. Взял я повышайку для эксперимента. Хочу сказать, пару дней назад был ветер. Через повышайку этот ветряк, ну хоть на, как говорится, на почин, за сутки 200 ватт на аккумуляторы накрутил. Вот перед вами сейчас работа ветряка на 24-вольтовую систему. У меня после утроения напряжения на каждых 100 оборотов 8,5 вольт. Получается в настоящее время где-то при 300 оборотах начинается зарядка. А через повышайку приблизительно от 120 оборотов начиналась зарядка. Если на 12-вольтовую систему без повышайки где-то при 150 оборотах начиналась зарядка. Но как-никак, пока сделаю толковый генератор, 200 ватт за сутки при ветре 5 метров в секунду. Ветра не было рабочего свыше 6 метров. Порывы только были. И как-никак 200 ватт за сутки закинул ветряк на АКБ. Вот что сейчас. Сейчас где-то 5,5 метров до 6 метров ветер. Где-то на часов 8-9 вечера обещают до 7 метров ветер. Сейчас уже практически ветер, где-то 16-10. Сейчас я перемещусь на улицу. Может, порывы какие будут. Вот 50 ватт пиковых было. Вот это может, мое видео кому-то поможет с выбором мотор колеса для ветрогенератора. У меня мотор колесо весом 5 килограмм, но изначально оно было на 24 вольта. Это мотор колесо. Я сделал на 72 вольта. Напряжение поднял, а 200 ватт, вот к примеру, у меня, когда на 24 это мотор колесо было, я накручивал шуруповертом при 650 оборотах, у меня было где-то 24 вольта, ток короткого замыкания 8,5 ампера. После удвоения напряжения я накручивал шуруповертом при 650 оборотах. У меня было 40 вольт, ток короткого замыкания при этих же оборотах 5 ампер был. В настоящее время я накручивал 50 с чем-то, 56 вольт, а ток короткого замыкания 3,5 вольта. Получается, я напряжение поднял, а ток упал. И тех же 200 ватт осталось, что на 24-вольтовую систему, что на 48-вольтовую систему, что на 72. Тех же 200 ватт, как и было мотор колесо, так и есть. Но вечером
Обещают до 7 метров. Понаблюдаю при сильном ветре, как будет работать. Ну что хочу сказать. Сейчас плавно начинается зарядка. Без никакого гула. Что подчеркивается, самая худшая система для ветряков 12-вольтовая. Винт легко набирает обороты. Сейчас я подымусь до ветрогенератора. Но мне кажется, это аналог китайского ветрогенератора. Вот эти, что в пределах 10 тысяч гривен. Вот это аналог китайского получился ветрогенератора. Что 8 до 10 тысяч гривен. Также те, кто хотят китайский купить ветрогенератора, вот это видео как раз им на пользу для определения, что покупать. И какой-то ветер нестабильный. Так, перемещаюсь я на улицу. Перемещаюсь я на улицу. На улице метель. Вот мои панели. Сейчас перемещусь до ветряка. Вот столько снега уже насыпало за целый день сегодня. Зимний угол наклонов на панелях. Снег сам слетает, если не примерзает. Сегодня он уже сам слетал с панелей. Это заново насыпало снега. Те, что на крыше панели. Ветер боковой, северный сегодня образовался. Перемещаюсь я до ветряка. Вот, сегодня северный ветер образовался. Сейчас я перемещусь, чтобы в спину мне ветер. Лопасти, обороты идеально набирают. Но мне кажется, чтобы еще больше оборот, чтобы легче ветряк набирал обороты и большие разбивал обороты. Лопасти под номером 1 надо будет сдружить с этим мотор-колесом. Сейчас в настоящее время винт 160 сантиметров, а длина ветрогенератора 2 метра. Но гула сегодня не было еще. Может, при 7 метрах будут гудеть лопасти. Вот только шумят. Сейчас подымусь к ветряку, чтобы вы услышали, как шумят лопасти. Сейчас покажу пейзаж. Снега еще мало в моей местности. Ну, на несколько дней передают снег. Вытру камеру, а то снегом засыпало.
еще выше подняться. Вот, я рядом возле ветряка. При 300 оборотах зарядка начинается. Вот когда зарядка начинается, слышно, как чуть-чуть начинает работать генератор. Ну, когда на 12-вольтовую систему начиналось и через повышайку, тогда генератор как паровоз гудел. Пока поработает это мотор-колесо, тогда будет тут толковый генератор установлен, чтобы ватт 500 залетало налегке. Покажу еще. На улице метель. Вот как ветки ореха, чтобы вы сравнили. Вот как лопасти крутятся, и вот как ветки ореха. Сейчас прямой ветер на ветрогенератор, северный ветер. Всем добра и удачи. Продолжение интересных видео обязательно будет.